Всем привет, меня зовут Николай. Беда случилась. Застучали гидрокомпенсаторы. Вернее, застучали 1-2. Причину я пока не выяснил. Вот. После снятия распредвалов методом нажатия выяснить не получилось, потому что продавливались штук 5. Решено все разобрать, промыть в бензине, продуть, наполнить маслом и вставить назад. Затем промыть двигатель, масляную систему и заменить масло. Предполагаю, что не совсем подошло масло моторное. Я покажу, как разбираются гидрокомпенсаторы, кому это интересно. Так, как мы видим, для замены гидрокомпенсаторов на двигателе Z18XE не обязательно снимать, разбирать полностью ГРМ. Я потом сниму эту крышку, проверю метку, чтобы там не сбилась. Вот. Ну, как бы даже вот этот пластик не обязательно снимать. Я открутил здесь 2 винта. Вот, для того, чтобы крышку можно было слегка отодвинуть. И распредвалы прекрасно снимаются. Только при установке обратно здесь надо уголки обязательно, уголки сальников обязательно промазывать герметиком. Вот так вот. Данный метод не является каким-то ноу-хау. Это не мое изобретение. Вот гидрокомпенсатор. Вот она, канал подачи масла. Вот это сам плунжер, который внутри наполняется маслом. Для того, чтобы разобрать, я использую вот такой вот ремень ГРМ. Это с 1УЗ мотора. Вот так вот я вставляю, делаю вот такое приспособление. Затем нужно его энергично ударить. Как мы слышим. Вот, плунжер выскочил. Затем, что я делаю дальше? Бросаю все это дело в бензин. Аккуратно разбираю, внутри пружинка, чтобы ее не потерять. Вот, это тоже все бросается в бензин. Я промыл слегка от масла. Затем нужно продуть канал подачи масла. Обеспечить, чтобы канал был открытым. Затем я бросаю его в масло. Пусть он наполняется маслом внутри там. Сам плунжер вместе с клапаном внутри. Я ее снимать не буду, полностью разбирать не буду. Но внутри вот здесь вот под этой шайбочкой шарик. Его можно вот увидеть там внутри. Его нужно продуть и обеспечить, чтобы шарик был подвижный. И масло оттуда могло проникать. Сейчас сфокусируется. Так. Вон шарик видно. Еще раз наполняю его бензинчиком. Промыт. Так, чек. Так, дуть нужно осторожно, чтобы это дело все не разлетелось. В частности, пружинка. Собираем в обратной последовательности. То есть идет пружинка, сверху плунжер. Я его сжимаю, чтобы из него вышел воздух. И вот, после того, как его подержу, из него немножко воздуха выпускаю, я его опускаю в масло, чтобы он наполнился чистым маслом. После чего этот стакан, наполненный маслом, я вставляю его обратно. Там, как мы, если вы обратили внимание, здесь вот это вот стопорное колечко маленькое, оно обеспечивает неподвижность. Оп, он прыгнул мне. Теперь можно его опустить в масло. Ну, он уже наполненный, как бы, он собран в масле весь. Вот таким образом можно слегка продлить жизнь гидрокомпенсаторам. Вот. Ну, вообще, конечно, их рекомендуется менять комплектом. Ну, скажем, я предпочитаю поколхозить, перебрать. Тем более, это иновские оригинальные GM-овские гидрокомпенсаторы. Поэтому я думаю, что они проработают дольше, чем не оригинал Китай. Один из гидрокомпенсаторов. Сам плунжер при вытаскивании из вот этой части, он как присосался там и не выходил. При попытке продуть
не продувается. То есть вот этот вот клапан, шарик, залип и не продувается. Гидрокомпенсатор неисправный. Вот, как мы видим, вот этот плунжерок, он продувается хорошо. Распыляет даже облако. Бензин туда попадает. Вот. Вот так вот. Гидрокомпенсаторы установлены назад. Они были все перемыты. Вот. Один гидрокомпенсатор пришлось заменить. Так, ну ГРМ я собрал. Распредвалы, все, крышку уже поставил. Шкивы распредвалов тоже поставил. Как вы видите, я здесь ставил метки. Вот метка, то есть метка на шкиве и метка на ремне. Вот таким образом я собрал, не разбирая ГРМ. Но при этом способе разборки обязательно нужно после сборки. Вот я здесь уже подготовил доступ. Сейчас я скину шкив и проверю совпадение меток. Вот, проверю, чтобы метки совпадали, потому что когда ремень ослабленный, когда шкивы сняты, он мог на коленвалу проскочить. И тогда, если не проверить, и оно не сойдется, то клапана встретятся обязательно с поршнями. Так, ну метки у меня не сбились. Вот они, метки на распредвалах, смотрят друг на друга. Вот. А метка на коленвале, а вон она. Я для наглядности ее белым цветом пометил на крышке отметку и на шкиву. Вот. Все, можно собирать полностью. Так, ну, следующий день. У нас погодка резко поменялась. Минус 10. Вот. Короче, гидрокомпенсаторы не стучат. Я прикрыл тряпкой форсунки газовые, чтобы они издают щелканье, чтобы не путать их со стуком гидрокомпенсаторов. Как слышно, двигатель работает четко. Вот, можно считать ремонт успешным. Гарантии, конечно, на такой ремонт никакой нет. Вот, как стекутся обстоятельства. Если все нормально, нормальное масло, то может они пройдут после такой чистки гидрокомпенсатора и 50 тысяч и более. Ну, а может быть при, скажем, если масло будет, скажем, не очень хорошего качества, может 1020-30 они пройдут и застучат обратно. Ну, это уже зависит от эксплуатации. Так, масло поменяно, двигатель промыт. Вот. Гидрокомпенсаторы не стучат. Эффект от ремонта положительный. Так, ну отчет. 250 километров где-то пройдено. Ну, гидрики не застучали, нормально работают. Вот. Это чуть-чуть шум форсунок газовых. На газу машина работает. Вот. Короче, ремонт оказался, ну, пока успешным.